Включил звук тебе, рассказывай про свой опыт. Давай, слушаем тебя. Всем привет! Ну, у меня тоже на Кворке, конечно, был разнообразный опыт, и несколько аккаунтов, и отправляла и 50 сообщений, и все 80 сделала. Один был отклик на мой Кворк, который я разместила, но тоже ничем не продолжился. Сценарий хотел человек написать. По заданиям тоже пока разберешься. У меня было одно задание смонтировать видео «Говорящая голова» с субтитрами почистить. Тоже я не знала, как правильно поступить, потому что если бы человек сказал, что он тестовое задание мне отправил, то начнем с одного, и я говорю, я сделала, давайте оформлять заказ. Вот, но человек слился. Ну, ладно. Вот. И еще одно задание на Кворке я сделала. Надо было, ну, там сразу поставили условие, что если не получится, то мы как бы разойдемся и не будем оформлять задание. Там надо было в Google картах внести данные. Ну, какое-то предприятие в Техасе, изменить телефон и электронный адрес. Ну, я все сделала, но в картах не отобразилось, поэтому разошлись ну, по своим местам. То есть это задание получилось незачетное. И еще какое-то на задание я откликнулась условно, как это называется, условно-бесплатный трафик. То есть, как оказалось, задание заключалось в том, что делать шортс, видео в Ютубе для приглашения в казино. Вот, какие интересные работы. Ну, как бы по итогу, пока я думала, я тут уже и совет спрашивала, вроде это все как бы условно бесплатно и условно легально. В общем, я пока переживала за моральные эти самые, за моральные устои, можно ну, в общем, меня как подобавляли все в чат, но по итогу так задание и не оформлено, так и осталось подвешено. Вот. И я уже искала еще возможность что сделать, потому что время уже поджимает, что он 21-го ты сказал, что это черта линии, в которой надо обязательно сделать хотя бы одно задание. Я уже пошла по чатам Telegram, потому что у меня, конечно, ну, еще с работой интересная у меня ситуация, что неплохо было бы найти другую работу. Поэтому я, ну, откликнулась человеку на предложение ассистентом, работать ассистентом менеджеров на Wildberries. Вот, но как я сбросила тебе скрины, что там помимо менеджера на Wildberries еще менеджером в Телеграме, там Marketplace, который торгует, ну, NFT активами. То есть там ну, тоже вот, кажется, есть такое. Все слышала по отдельности, а что есть возможность зарабатывать на этом, вот как бы я не знала. У меня сегодня был первый опыт, довольно успешный. Я заработала там деньги и поставила на вывод это 12 700. В общем, я не знаю, поскольку там вывод идет. 12 700 российских. Да, вот, Ну, это поскольку прекрасный результат. Очень даже хорошо, по-моему. ну, я буду рада, если все получится, потому что у меня такое впечатление, что меня куда-то меня засасывают в какие-то условно-бесплатные трафики и как бы очень интересные всякие вещи с NFT-активами. Ну, посмотрим, что из этого получится. Надеюсь, денежку дойдет, и я тебе тогда отправлю уже окончательный скрин. Ну, вот такой у меня опыт. Хорошо, супер, Марина, поздравляю тебя, молодец, стараешься, пробуешь, что-то делаешь, есть какие-то результаты, круто, круто. Это тоже хорошо, и в отличие от, скажем так, многих других, да, людей, которые сдались, да, такие люди есть, я думаю, вы это понимаете. Мария не сдалась и всеми силами пытается сейчас, да, то есть попасть на 8-е занятие, и это очень-очень здорово. Поэтому, Мария, спасибо Очень тебе за выступление.
Рад был тебя слышать. Ну и, конечно же, не останавливайся, продолжай в том же духе. Пробуй, и все будет получаться.